называется «Полевые колокола». Ну вот как раз у меня вот тут звоны колокольчиков, а вот это полевые колокола. Все так возвышенно на свете, в разнообразных звуках нив, меж песен поля разноцветия есть колокольчиков мотив, что создан из природы ткани, из грома, трелей и тиши, и в звуках схож с колоколами высокой звонницы души. Букет срываю из ромашек, а колокольчики не рву. От них светлее думы наши, что ставят веру во главу. Войду, как в церковь, в чисто поле, настал уже молитвы час, где так бескрайнее раздолье похоже на иконостас.